Всем привет! Меня зовут Наталья. Добро пожаловать на мой канал. Сегодня я хочу рассказать, как сделать камин своими руками. Берем коробку из-под телевизора, вырезаем места для очага. Из остатков вырезаем боковые площадки и приклеиваем, как показано на фото. Лично я пыталась приклеить термопистолетом. Плохо получилось у меня. Потом с задней стороны приклеила скотчем. Взяла клей ПВА и салфетки, обклеила места стыков, оставила сушиться. Для того, чтобы обклеить всю конструкцию, я использовала остатки обоев и клей для бумажных обоев. Сделала имитацию кирпичиков из акриловой краски. Для декора сделала носочки. Для этого вырезала на бумаге шаблон. Из фетра сделала носок, сшила между собой, вывернула, на верхушку наклеила мех. Также для декора использовала подарочные коробки. Пустые коробки обмотала подарочной бумагой, закрепила все скотчем. Для декора делала елочный букетик. Несколько веточек обмотала подарочной бумагой и запорошила все искусственным снегом. И внутри камина это веточка и гирлянда из магазина Fix Price на батарейках. Вот такое чудо у меня получилось. Кому была полезна информация, ставьте лайк и подписывайтесь на мой канал. Всем пока-пока!